Снять такую прекрасную погодку 17 марта. На улице у нас метель. Небо вот такое вот у нас пасмурное. Метет, метет, метет. Мелкий такой, то ли снег, то ли даже град был. Вот что-то лежит под бордюром. Камера почему-то не передает. Стоит прям туман, метель вот не видно. На самом деле там туманом все. Ветер сильнючий такой. И это весна. Вот такая лужа у нас с волнами перед подъездом. Ждали солнышко, весны. Получилось вот так вот.